Привет, с вами YouTube канал Отдых и не только. Сегодня мы приехали на Рижский центральный рынок. Как видите, здесь у нас происходит стройка. Возможно, скоро у нас будет все красиво и замечательно. А почему мы приехали на Рижский центральный рынок сегодня? Потому что уже у нас плюс 15. Весна уже вошла полноценная сила. И хочется как-то отдохнуть и пожарить мяско, и расслабиться. И поэтому мы сегодня посещаем Рижский центральный рынок, мясной павильон, чтобы выбрать самое хорошее мясо, которое там есть для нашего шашлыка. И, конечно, сами его приготовим. Потому что я считаю, покупать мясо готовое, уже шашлык, не имеет смысла, если ты умеешь готовить. Не обязательно надо быть поваром. Если ты это готовишь с любовью, тогда все равно это получится хорошо и вкусно, потому что ты туда вложил свою любовь, вложил свою душу. Оставайтесь с нами, и мы сейчас пойдем в мясной павильон, посмотрим. Я вам постараюсь показать цены, какие там, и выберем мясо для нашего завтрашнего шашлыка. Итак, мы уже зашли в мясной павильон. Как мы видим, у нас здесь продается не только мясо, но и всякого разного вида посуда. Например, такой котелок у нас стоит 14 евро, 15 евро. Есть по 21 евро, по 27 евро. На ваш выбор, и какие вы любите, можете здесь купить. Если при предыдущем видео вы говорили мне, что я не показываю вам цены на продукцию, сейчас вы можете увидеть, какие у нас в Латвии можно купить какую посуду за дешевую, хорошую цену. У нас дешевых цен нет. Ну, к сожалению, продавец говорит, дешевых цен у нас нету. Не, ну у нас цены европейские. В зависимости в какой стране. Ну да, зависит и тоже, какой у вас большой кошелек. Но если вы какую-то вещь очень хотите, тогда цена вам, можно и накопить, можно и отложить как-то. Сейчас мы пройдемся в поисках мяса для шашлыка. Потому что хочется не только отдохнуть на природе, подышать там воздухом и так, но и хочется тоже вкусненько поесть. И на природе, да, все вкусно. Ну, шашлык — это одна из самых вкусных вещей. Вот здесь у нас курочка продается. Всякого вида копченые изделия. Так что если вы приехали в Латвию, советую посетить рынок и купить что-нибудь. Здесь мы тоже видим всякие виды копчености.
мясо, курица, домашняя колбаса. Цены все в евро. Вы можете сравнить по своей валюте, сколько это стоит, например. Ну, нам не нужно копчености, мы ищем свежее мясо. Здесь у нас такое вкусное сало продается, тоже домашнее. Все очень вкусно и рекомендую. Ну вот, а мои подписчики говорят, что видеосъемка продукта не запрещена. Ну вот, можете написать в комментарии. Ну вот, уже что-то по правильному, как говорится, то, что нам нужно. Видно 5,55 за килограмм. Ну, мы, конечно, обойдем весь рынок и выберем то, что нам нужно. Не весь рынок, а весь павильон. Здесь у нас продается говядина. Видите сами, какие цены. Людей на рынке очень много. Потому что сегодня у нас пятница, официальный выходной. И все стараются закупаться для праздников. Чтобы отметить Пасху. Потому что завтра у нас уже Пасха первая. Видите, сколько стоит сало. Ну, я рекомендую купить свежее мясо и самому засолить. Здесь мы видим всякие овощи из Литвы, Игауния, Польша, помидоры. Яблочки. А яблочки цены не указаны. Евро 60. Уже клубника у нас продается. Черника. Черника 2,20. Земляника 3,50. Огурчики. Здесь у нас зеленушка. Лучок у нас 90 центов за 100 грамм. Укропчик. Как все вкусно пахнет. Даже это все с расстояния чуется, как говорится. Здесь мы тоже видим разного вида копченые изделия. Но мы в очереди не будем стоять.
Хочу вам показать, какая красивая паска продается. €14. Ну, конечно, дороговато, но красиво. Я не знаю, что с моим стабилизатором. Такое ощущение, что он живет свою жизнь и делает, что он хочет. Здесь у нас индейка продается, курица. Можете цены сами посмотреть, какие. Пока называть я вам не буду их. Стараюсь я снимать все медленно, потому что под видео было предыдущим обзор центрального рынка. Было то, что я пробежал по центральному рынку быстро, и цены вы не видели. А сейчас я постараюсь исправить свою ошибку и показать вам цены. Ну, нам нужно, как я говорил, уже мясо для шашлыка. Пока что я его не вижу. Даже у нас продается яйцо страуса на Пасху. Вот у нас мясо для возможного будущего шашлыка. Цены вы сами видите. Не, нормально. Можем и фарш купить готовый уже для котлет. Ну и не только. Говядина у нас дорогая. Ну, не знаю почему, но у нас вся местная латвийская продукция очень дорогая. Если в других странах у нас цены на ту же странную продукцию дешевые, а у нас наоборот.
Лепестка уже попробуй. Ну, я надеюсь, я вам показал достаточно. Сейчас мы купим мясо. И уже я переключусь тогда, когда мы будем его мариновать. Оставайтесь с нами. И я вам покажу вкусный рецепт, как приготовить шашлык. Мальчики, девочки. Я успешно добрался до дому, как вы видите. Я купил 4 килограмма мяса. Потратил я 21 евро. Купил я на рынке кинзу. Она нам понадобится для нашего соуса. Ну и чеснок молодой купил. Это тоже нам понадобится для соуса. Для маринада нам понадобится лимон 1, 3 головки лука среднего размера, чеснок нам для соуса нашего понадобится. И, конечно, нам понадобится томатный сок, который я покупал в магазине. Для нашего соуса понадобится нам майонез обыкновенный, простой, какой у вас есть там в магазине. Сметана 20%. Ну и блендер. Сейчас приступим к маринованию нашего шашлыка. Итак, приступим к нарезанию мяса нашего. Я его уже предварительно отмыл, как вы видите. Будем мясо мы нарезать пропорционно. Я мясо нарезываю довольно большими кусочками. Потому что, ну, я считаю, что шашлык должен быть сочный, а не пересушенный. И если вы нарезаете маленькие кусочки, тогда, ну, он прожарится, да, но он будет сухой. Лучше быть сочным, но вкусным. Вот где-то такие кусочки. Чуть-чуть побольше, чуть-чуть поменьше, ну, не суть. Кусочки должны быть довольно большие, чтобы и рот радовался бы этому куску, и он был бы сочный. Потому что я часто пробовал шашлык, который мелко нарезан, и он сухой. И потом приходится пить много воды, чтобы запить этот сухой вкус. К сожалению, наша мяска с кожей. Продавцы не постарались, чтобы ее вырезать, точнее сказать. Ну ничего, мы, может быть, применим ее в другой наш рецепт, как говорится. Ну или собачкам отдадим.
еще я не придумал. И свинина и кожа тоже же есть рецепты довольно вкусные. Надо будет посмотреть в Ютубе, в интернете полистать. И может быть что-то найдем, как говорится, да? Ну, сейчас я буду нарежу все наше мясо, а потом уже я переключусь тогда, когда уже приступим к маринаду. И будем потом делать наш вкусный соус. Итак, дорезаю я уже наш последний кусок. Ну и вот. Получилась у нас почти полная кастрюля мяса. И сейчас мы приступим к маринаду. Сначала мы заливаем томатный сок, как вы видите. Не знаю, сколько понадобится, или литр, или 2. Ну, я думаю, что литр у нас точно уйдет. На это дело. Маринад с томатным соком мне очень нравится. Мясо получается очень сочное. Рекомендую попробовать. Ну, я думаю, что нам достаточно одной бутылки. Сейчас мы все размешаем тщательно. Так от души, как говорится. Потому что мы же готовим с любовью, и мы никакие не повары, которые используют там перчатки и так. Мы все душевно, в душу делаем. Или можно так сказать. Сейчас переключимся уже, когда будем молоть наш лук. Наше мясо мы уже перемешали. Отложили его в сторонку. Сейчас режем лук на четвертинки, чтобы нашему блендеру его было бы легче смолоть, как говорится. Ну, как бы можно и кидать целиком, но, как говорится, Бог бережет береженого. Мы не поленимся и порежем его на четвертинки. Вы спрашиваете, ну, может, не спрашиваете, я хочу рассказать вам один секрет. Очень много раз я сам делал, и я видел, как другие делают, которые покупают там 3 килограмма, 4 килограмма мяса, маринуют. И в тот же самый момент они добавляют 2-3 килограмма лука. И в тот же самый момент они говорят, что нужен луковый сок, чтобы там мясо было бы мягкое. С этим я согласен. Но зачем нам использовать 3 или 4 килограмма лука? Или даже 2? Если мы можем обойтись с 3, смотря какого большого размера у вас лук. И этого достаточно, чтобы наше мясо было бы вкусное, мягкое и замариновалось бы. Так что я считаю, что я этому лайфхаку тоже уже как год назад только научился. И готовлю только так. Семье моей понравилось.
И я продолжаю так готовить. Сейчас мы молим наш лук. Вот мы измельчили наш лук в блендере. Можно использовать обыкновенную терку. В таком случае я, наверное, бы ее использовал бы, но я хотел блендером попробовать. Наш мощный блендер, он сгорел, и сейчас мы используем такой блендер. Он не мощный, его хватает на другие блюда, ну, чтобы лук так конкретно измельчить в пюре, ну, довольно не хватает. Ну, нам достаточно и этого. Сок он дал, и мне даже глаза слезятся. Сейчас мы его просто добавляем в наш маринад. Лимон я уже тоже предварительно отмыл, промыл. И его тоже мы нарезаем. Можно и без него, но мне нравится с ним. Вот в таком сочетании, как сейчас, это очень вкусно получается. И советую вам попробовать приготовить его такой же самый. И сейчас мы его перемешиваем, наш маринад, в который мы уже добавили и лук, и лимон, и томатный сок. Специи я никакие не добавляю, потому что я считаю, и многие шеф-повары не тоже одинаковым мнением со мной, то что соль, он делает мясо, ну, мясо становится тверже. И соль только добавляем тогда, когда уже при подаче. Но так как я делаю соус наш, я туда добавлю чуть-чуть соли побольше, чтобы когда кушать этот шашлык соусом, было бы и достаточно солью, и вкусно. Но солью тоже перебарщивать не советую, потому что, ну, у каждого человека рецепторы вкуса свои, и ты никак не угадаешь, сколько много соли нужно. Ну вот, мы уже от души его размешали руками. И сейчас вот ложим в холодильник. Пусть он у нас стоит ночь. Может быть, даже сутки он отстоит, ничего не будет. Но ночью ему простояться надо. И потом уже готовим. Так, приступим мы к готовлению нашего соуса. Я буду использовать емкость ведерка, обыкновенная маленькая, где-то на литр или пол-литра. Этого достаточно. Вы можете какую-то посудину использовать. Это без разницы. Мы едем в гости, нас позвали, поэтому, чтобы отвезти, мы используем посудину. Сейчас нарезаем нашу кинзу. Точнее, листочки от кинзы. Палочки мы не используем. Стараемся измельчить по максимуму, чтобы эта кинза тоже немножко дала бы соку.
Этого будет, я думаю, достаточно. Сейчас мы кидаем туда нашу кинзу. Кинза, она сильная. И, ну, тоже перебарщивать с нею, как говорится, не надо. Можно и перестараться. Что мы делаем? Сейчас мы берем чеснокотовилку. Берем наш чесночок. Я использую 5 головок, 5 зубчиков, точнее сказать. Нарежем его пополам, чтобы он поместился в нашу чеснокодавилку. И сейчас берем чеснок ложим в давилку и давим в наше ведерко, там где находится кинза. Этот соус просто получается, ну, шедевр какой-то. Он подходит не только к шашлыку, но и к другим блюдам. К мясу очень он подходит. К рыбе. Я его первый раз приготовил. Он всем моим родственникам зашел. И они не могли нарадоваться, как говорится. И по такому рецепту я готовлю все время. Ну вот, мы измельчили наш чеснок, как вы видите. На данный момент похоже как каша. Сейчас берем наш майонез и пропорции 50 на 50. Мы используем весь наш майонез. Сметану берем, я использую сметану 20%, и тоже сметану. Но этого, я думаю, будет достаточно. Потому что я считаю, что чуть-чуть майонез должен перебивать вкус сметаны. Нельзя так, чтобы сметаны было бы чуть-чуть больше, чем нашего майонеза. Надо наоборот. Тогда у нас все получится и будет очень-очень вкусно. Сейчас мы где-то 2-3 минуты мешаем, чтобы все перемешалось бы. Сейчас берем соль. Соль обыкновенная. У меня где-то столовая ложка, чуть-чуть больше. Уже 1,5 столовой ложки. Вы подумаете, это очень много. Ну, я думаю, что нет, потому что шашлык мы не солили. И с шашлыком это будет очень-очень вкусно. Советую попробовать. Сейчас мы так тщательно мешаем. И пусть он у нас настаивается тоже ночь. И завтра мы будем его кушать. Уже готовый соус. Кому-то нравится кетчуп к шашлыку. Да, неплохой. Ну, я уже от этого возраста вырос. И я считаю, что свой соус, приготовленный
гораздо вкуснее, чем обыкновенный кетчуп. Ну и вот. Я надеюсь, вы досмотрели мой видео до конца. И попробуйте приготовить по такому же самому рецепту. Надеюсь, у вас это получится, так как у меня. И до скорой встречи. Всем пока-пока.